Как зовут парня, который погиб? Максим Головатый. Это мой хороший друг смены. Они когда выезжали, ну, ребята держались, кто на машине, кто сбоку были. Его снял снайпер. Он слетел с машины. И забрать его было просто нереально, потому что потеряли намного больше людей. Родственники знают его? Я не в курсе. Родственники знают. Может, лучше пока пусть не знают, но... Тем не менее, я просто, ну вот, э, как он будет числиться. Вчера? Вчера было? Да, это было вчера, когда выходили. То есть вы переживаете о том, что он... Я переживаю, чтобы его, ну, не зачислили без вести пропавшим, и, чтобы его родные получили, ну, какую-то помощь. Какие-то льготы, потому что он, он прошел 10 месяцев, мы в Луганской области служили, он с не был. Хороший парень. Ну, ужас, конечно. Кадровые офицеры. Еще раз скажите, пожалуйста, чем комплектовать? Дай, не записал. Э, комп комплектация Сейчас батальона записать, в основном а техники хватает. Ну, можно, конечно, там бы ага. улучшить, но не хватает кадровых Я офицеров, подойду, грамотных, командиров, которые будут э, отдавать четкие команды, держать э, боевой дух солдат. Ну и... Тому проще. Командиров знаю. не хватает. Привет, так не расскажите, что не там не за история с этим танком? Ребята, друзья 128-й бригады, стояли вместе за Калиновкой. Они, ну, подвыпили немножко, пошли... Стояла Сепорская БМПХ. Они думают, пойдем снимем пулемет. Пошли туда. Увидели русский танк, они вернулись, взяли с собой танкиста и приехали на танке, Ну, завалили двух сепаров и приехали на танке. Им деньги выплатили за этот танк? Ну, я не знаю, что там было дальше. Но обещали же за каждый подбитый там танк вражеский, там эту сумму, а это ж целый брали. Ну, обещать обещают, а как там было, я не знаю. Надеюсь, что что-то дадут. Да, круто, конечно, это вообще...